Мы быстро приближались к планете. Она росла в глазах его. Он уже различал океан, очертания Европы. И вдруг странное чувство какой-то великой, святой ревности возгорелось в сердце его. Я люблю, я могу любить лишь ту землю, которую я оставил, на которой остались брызги крови моей, когда я, неблагодарный, выстрелом в сердце погасил мою жизнь. Есть ли мучения на этой новой земле? На нашей земле мы истинно можем любить лишь только с мучением и только через мучение. Я хочу мучения, чтобы любить, и не признаю ни жизни, ни на какой другой планете, ни на какой иной. И вдруг, как бы совершенно для него незаметно, он стал на этой другой земле в солнечном свете, прелестного, как рай дня. Ой, все было точно так же, как у нас. Но, казалось, всюду сияло каким-то праздником и великим, святым, и достигнутым, наконец, торжеством. Ласковое изумрудное море тихо плескало берега и лобзало их с любовью, явной, видимой, почти сознательной. Высокие прекрасные деревья стояли во всей роскоши своего цвета, а бесчисленные листочки их приветствовали меня своим ласковым тихим шумом и как бы проговаривали какие-то слова любви. Мурава горела яркими ароматными цветами. Птички стадами перелетали в воздухе и, не боясь меня, садились мне на плечи и на руки и били меня своими милыми трепетными крылышками. И, наконец, я увидел и узнал людей счастливой земли этой. Они пришли ко мне сами. Они окружили меня. Целовали меня. Дети солнца, дети своего солнца. О, как они были прекрасны! Никогда на нашей земле я не видывал такой красоты в человеке. Разве лишь детях наших в самые первые годы их возраста можно было бы найти отдаленный, хотя и слабый, отблеск красоты? Глаза этих счастливых людей сверкали ясным блеском. Лица их сияли разумом и каким-то восполнившимся уже до спокойствия сознанием. Но лица эти были веселы, в словах и голосах этих людей звучала детская радость. О, я при первом взгляде на их лица понял все-все. Это была земля, не оскверненная грехопадением. На ней жили люди, не согрешившие, жили в таком же раю, в каком, по преданию всего человечества, жили и наши согрешившие прародители, но с той только разницей, что здесь, повсюду, вся земля была одним и тем же раем. Эти люди, радостно смеясь, стеснились ко мне и ласкали меня. Они увели меня к себе, и каждому из них хотелось успокоить меня. О, они не расспрашивали меня ни о чем, но как бы все уже знали сами, так мне казалось. И им хотелось согнать поскорее страдания с лица моего. Видите ли, но пусть это был только сон, но ощущение любви этих невинных и прекрасных людей осталось во мне навеки, и я чувствую, что их любовь изливается на меня и теперь оттуда. Я видел их сам, я любил их, я страдал за них потом. Но понял уже тогда, что во многом не пойму их вовсе. Мне, как современному русскому прогрессисту и гнусному петербуржцу, казалось неразрешимым то, например, что они, зная столь много, не имеют нашей науки. Но знание их было глубже и высшее, чем у нас. Ибо наука наша ищет объяснить себя, ищет сознать жизнь, чтобы научить других жить. Они же и без науки знали, как им жить. И это я понял, но не мог понять их знания. Они указывали мне на деревья свои, и я не мог понять той степени любви, с которой они смотрели на них. Точно они говорили себе подобными существами. И знаете, может быть, я не ошибусь, если скажу, что они говорили с ними. Да, они нашли их язык и убежден, что те понимали их. Так смотрели они на всю природу, на животных, которые жили с ними мирно, не нападали на них и любили их
побежденные их же любовью. Они указывали мне на звезды и говорили о них со мной о чем-то, чего я не мог понять. Но я убежден, что они как бы чем-то соприкасались с небесными звездами. Не мыслью только, а каким-то живым путем. У этих людей не добивались того, чтобы я понимал их. Они любили меня и без того. Они были резвы и веселы, как дети. Они блуждали по своим прекрасным рощам и лесам. Они пели свои прекрасные песни. Они питались легкою пищей, плодами своих деревьев, медом лесов своих и молоком их любивших животных. Для пищи и для одежды своей они трудились лишь немного и слегка. У них была любовь, и рождались дети. Они радовались народившимся у них детям, как новым участникам в их блаженстве. Ссор, ревности не было между ними, они не знали, что это такое. Их дети были детьми всех, потому что все они представляли одну семью. У них почти совсем не было болезней, хоть и была смерть. Но старики их умирали тихо, как бы засыпая, окруженные прощавшимися с ними людьми, благословляя их, улыбаясь и сами напутствуемые их светлыми улыбками. Скорби и слез при этом я не видал, а была лишь умножившаяся, как бы до восторга, любовь, но до восторга спокойного, восполнившегося созерцателя. Подумать можно было, что они соприкасаются еще с умершими своими даже и после их смерти, и что земное единение между ними не прерывается смертью. Они почти не понимали меня, когда я спрашивал их про вечную жизнь. Но, видно, до того в ней были убеждены безотчетно, что это не составляло для них вопроса. У них не было храмов, но у них было какое-то насущное, живое и беспрерывное единение с целым Вселенной. У них не было веры, зато было твердое знание, что когда восполнится их земная радость до пределов природы земной, тогда наступит для них и для живущих, и для умерших еще большее расширение соприкосновения с целым Вселенной. По вечерам, перед сном, они любили составлять согласные стройные хоры. В этих песнях они передавали все ощущения, какие доставил им отходящий день, славили его и прощались с ним. Они славили природу, землю, море, леса. Они любили слагать песни друг о друге и хвалили друг друга, как дети. Это были самые простые песни, но они выливались из сердца и проницали сердца. И не в песнях одних, оказалось, всю жизнь свою они проводили лишь в том, что любовались друг другом. Это была какая-то влюбленность друг в друга, всецелая, всеобщая. О, все теперь смеются надо мной, уверяя, что и во сне нельзя было видеть такие подробности. Но как же мне не верить, что все это было? Было, может быть, в тысячу раз лучше, светлее и радостнее, чем я рассказываю. Знаете, я скажу вам секрет. Может быть, все это было вовсе не сон. Ибо тут случилось нечто такое... Нечто до такого ужаса истинное, что не могло бы пригрезиться во сне. О, судите сами, я до сих пор скрывал, но теперь доскажу и эту правду. Дело в том, что я развратил их всех. Да-да, я развратил их всех, именно этим и кончилось. Как это случилось, не знаю, не помню ясно. Сон пролетел через тысячелетия, оставив во мне лишь ощущение целого. Знаю только, что причиной грехопадения был я, как скверная трихина, как атом чумы, заражающий целое государство. Так и я заразил собой всю эту счастливую, безгрешную до меня землю. Они научились лгать и полюбили ложь, и познали красоту лжи. О, это, может быть, началось невинно, с шутки, с кокетства, с любовной игры, в самом деле, может быть, с атома. Но этот атом лжи проник в их сердца и понравился им. Затем быстро родилось сладострастие. Сладострастие породило ревность. Ревность – жестокость. Не знаю, не помню, но скоро, очень скоро брызнула первая кровь.
Они удивились, ужаснулись и стали расходиться, разъединяться. Явились союзы, но уже друг против друга. Начались укоры, упреки. Они узнали стыд, и стыд возвели в добродетель. Явилось понятие чести, и в каждом союзе поднялось свое знамя. Они стали мучить животных, и животные удалились от них в леса и стали им врагами. Началась борьба за разъединение, за обособление, за личность, за мое и твое. Они стали говорить на разных языках. Они познали скорбь и полюбили скорбь. Они жаждали мучения и говорили, что истина достигается лишь мучением. Тогда у них явилась наука. Когда они стали злы, они стали рассуждать о братстве и гуманности и поняли эти идеи. Когда они стали преступны, они изобрели справедливость и предписали себе целые кодексы для ее сохранения. А для обеспечения кодексов они поставили гильотину. Они говорили мне: пусть мы лживы, злые и несправедливы, мы знаем об этом и плачем об этом, и мучим себя за это сами. И истязаем, и наказываем себя, быть может, даже больше, чем тот милосердный судья, который будет судить нас, и имени которого мы не знаем. Но у нас есть наука, и через нее мы отыщем вновь истину. Но примем ее уже сознательно. Знание выше чувства. Сознание жизни выше жизни. Наука даст нам премудрость. Премудрость откроет законы. Знание законов счастья выше счастья. Вот что говорили они. И после слов таких каждый возлюбил себя больше всех. Да и не могли они иначе сделать. Каждый стал столь ревнив к своей личности, что изо всех сил старался лишь унизить и умолить ее в других. И в том жизнь свою полагал. Явилось рабство, явилось даже добровольное рабство. Слабые охотно подчинялись сильнейшим, всем только, чтобы те помогали им давить еще слабейших. Явились праведники, которые приходили к этим людям со слезами и говорили им об их гордости, о потере меры и гармонии, об утрате ими стыда. Над ними смеялись или побивали их каменьями. Святая кровь лилась на порогах храма. Зато стали появляться люди, которые начали придумывать, как бы всем вновь так соединиться, чтоб каждому, не переставая любить себя больше всех других, в то же время как бы не мешать никому другому, и жить как бы всем вместе, как бы в согласном обществе. Целые войны поднялись из-за этой идеи. Наконец, эти люди устали в своем бессмысленном труде, и на их лицах появилось страдание. И они провозгласили, что страдание есть красота, ибо в страдании лишь мысль. Они воспели страдание в песнях своих. Я ходил между ними, ломая руки, и плакал над ними, но любил их, может быть, еще больше, чем прежде, когда они были невинны и столь прекрасны. Я простирал к ним руки в отчаянии, утверждая, уверяя, что это я всему виной, что это я принес им разврат, заразу и ложь. Я умолял их распять меня на кресте, я учил их, как сделать крест. Но они лишь смеялись надо мной и стали меня считать под конец за юродивого. Наконец, они объявили мне, что я становлюсь им опасен, и что они посадят меня в сумасшедший дом, если я не замолчу. Тогда скорбь вошла в мою душу с такой силой, что сердце мое стеснилось, и я почувствовал, что умру. И тут... Ну вот тут он и проснулся. Было уже утро, то есть еще не рассвело, но было уже около 6 часа. Он проснулся в своих креслах, свечка его догорела вся. Тут вдруг, пока он приходил в себя, вдруг мелькнул перед ним его револьвер. Готовый. Заряженный. Но он в один миг оттолкнул его от себя. О, теперь жизни и жизни. Да, жизнь и проповедь. Я иду проповедовать. Я хочу проповедовать. Что? Истину. Ибо я видел ее. Видел своими глазами. Видел всю ее славу. И вот теперь... С тех пор я и проповедую. Кроме того, люблю тех, кто надо мной смеется больше всех остальных. Они говорят, что я уж и теперь сбиваюсь. Что коль уж и теперь сбился, так что дальше-то будет?
Правда истинная, я сбиваюсь. И дальше, может быть, пойдет еще хуже. И уж, конечно, собьюсь несколько раз перед тем, как отыщу, как проповедовать. То есть, какими словами и делами. Потому что это очень трудно исполнить. Я ведь и теперь все это как день вижу. Но послушайте, кто же не сбивается? А между тем ведь все идут к одному и тому же. По крайней мере, все стремятся к одному и тому же. От мудреца до последнего разбойника. Только разными дорогами. Старая это истина. Но вот что тут новое. Я ведь избиться-то очень не могу. Потому что я видел истину. Я видел и знаю, что люди могут быть прекрасны и счастливы, не потеряв способности жить на земле. Я не хочу и не могу верить, чтобы зло было нормальным состоянием людей. О, я бодр, я свеж, я иду, иду, и хотя бы на 1000 лет. Но как устроить рай, я не знаю, потому что не могу передать словами. Но пусть я пойду и все буду говорить неустанно, ведь я все-таки видел воочию, хоть и не умею пересказать, что я видел. И пойду, и пойду. Ну вот этого-то насмешники и не понимают. Сон, дескать, он видел, бред. Галлюцинация. Сон? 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 Что такое сон? Что такое что сон? А наша-то жизнь не сон. А наша-то жизнь не сон. А наша-то жизнь не сон. А между тем, так это просто. В один бы день. В один бы час. Все бы сразу устроилось. Главное, люби других, как себя. Главное, люби других, как себя. Вот что главное. Главное, люби других, как себя. И это все. Главное, люби других, как себя. Больше ровно ничего не надо. Главное, люби других, как себя. Если только все захотят, то сейчас все устроится.